Друзья, сейчас будет исполнена заключительная композиция. Мы очень просим не лезьте на сцену. Ну, вы большие молодцы, конечно, и мы обратили на вас внимание, но нам несколько некомфортно для вашей спины петь. Сейчас будет исполнена композиция «Дни Химеры», но, как нам кажется, несколько подходящая для этого случая. Если можно, подклад монитора чуть-чуть добавьте еще.
Спасибо, спасибо большое. С вами был Black Velvet, Анастасия Улавов. И Антон Иванцов. До новых встреч.